установить приложение Ultima Wallet. Для этого идем в Telegram, ищем ссылочку, нажимаем «Установить». Идет скачивание. Нажимаем «Открыть». Здесь у нас как инструкция, можно просто полистать и почитать, либо просто нажать слово «Пропустить». Вот. И начинаем создавать новый кошелек. Нажимаем «Создать новый». Придумываем пин-код. Я просто делаю пробный, поэтому все пятерки у меня. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все единички. Ниже. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Подтверждаем еще раз. Создаем пин-код. Здесь можно 4 цифры, те же самые единички я беру, чтобы не забыть. Подтверждаем. Нажимаем «Далее». Вот у нас вышел приватный ключ. Мы нажимаем «Предварительный просмотр» и берем и фотографируем его другим телефоном. Берите другой телефон и просто делайте фотографию. И обязательно сделайте еще для страховки, конечно же, сканируйте несколько раз. Я всем говорю, что это делать нужно несколько раз. Потом нажимаете «Ок», соглашаетесь, что мы записали. Создаем новый. И вот сейчас нас не пропускает дальше. Мы должны нажать вот этот «Сканировать». Разрешаем. Направляем на наш телефон, где мы сфотографировали только что приватный ключ, на другом телефоне. Вот у нас подтянулся код. Мы нажимаем «Проверить». Сейчас вводим транспортный код, который мы с вами придумали. Это наши 4 единички. И нажимаем «Проверить». Создана резервная копия. Не показывайте никому приватный ключ. Нажимаем «Продолжить». И теперь заходим с нашим пин-кодом. Это 6 единичек. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вот он, пожалуйста. Мы с вами создали только что кошелек PLC Ultima. Пожалуйста. Тот приватный ключ, который вы сканировали, сфотографировали, нужно перенести на флешки. Нужно распечатать, убрать с телефонов, с компьютеров, где вы только что их сохранили, потому что где есть доступ к интернету, их не должно быть. Все, завтра будем с вами скачивать фермы.